Друзья мои, не мог вам не показать каминчик, который мы делаем. Значит, это мы находимся в доме в Ленинградской области. Этот домик мы построили еще год назад, но отделкой занялись только вот этой зимой. Значит, в первом видео я вам показывал общий обзор этого дома. Сейчас у нас промежуточная съемка небольшая. Я хотел бы вам показать некоторые вещи, которые потом закроются, их уже вы не увидите. Как делается, что делается и так далее. Здесь уже значит, сделана покраска, как вы видите. Вот сейчас вам обзор оператор даст общий домика. Значит, поставлено видеонаблюдение в доме. Значит, сделана уже электрика. В доме мы этого касаться не будем. Мы это уже с вами видели в предыдущих видео, я вам рассказывал и так далее. Здесь очень неплохой дизайн придуман, очень хороший, мне очень нравится. Когда мы сделаем все уже окончательно, мы вам снимем общий обзор этого дома. А сейчас мы опять, так скажем, наша рубрика «Дело в мелочах». Мы посмотрим, что мы делаем, каким образом делаем камин. Значит, друзья мои, значит, стандартная схема камина. Значит, что предусмотрено? Значит, предусмотрена будет сама кассета. Да? Значит, кассета здесь специфическая. Поддув у нее не отдельно выведен, бывает отдельно выведен трубой и с забором внешнего воздуха. Данная кассета, она не подразумевает данные, к сожалению, она будет брать воздух из дома непосредственно. Далее у нас сделан каркас из направляющих. Значит, каркас мы, обратите внимание, посадили на клепочки. Очень он довольно-таки крепкий, вот я его пробую качать. Вот. Значит, далее, поскольку у нас деревянное здесь покрытие, значит, имеется в виду стены деревянные, мы поставили роквелл, здесь 30 мм. Дальше у нас вот здесь, если вы посмотрите, значит, идет профиль. Да? Профиль 60 же у нас вроде профиль, значит, и дальше идет вот такая теплоизоляционная плита, очень надежная штучка, вам рекомендую, значит, где купить и что это такое, я вам внизу под видео это все дам. То есть сооружаем мы вот такой каркас, значит, и значит, после этого зашиваем стены, делаем надежную теплоизоляцию. Значит, тепло, друзья мои, вот от этой так называемой такой раструбы трубы такой с ребрами, значит, так называемый специфический теплообменник будет и от трубы непосредственно, потому что здесь нет теплоизоляции, будет подниматься вверх, где будут предусмотрены, они еще у нас не установлены окончательно, значит, здесь будут стоять отбойнички, да, и предусмотрено будет выход тепла сюда непосредственно от камина в зал. Значит, обратите внимание, сделано непосредственно переход перекрытия, да, тоже надежнейшая теплоизоляция. Все швы, все у нас здесь, вот обратите внимание, просажено на герметик 1500 градусов, то есть фактически сделано таким образом, что на случай прогара трубы или что-либо случится, вот эта вся конструкция, она должна выдержать и не привести непосредственно к пожару. Значит, дальше, друзья мои, весь фасад, да, у нас также зашивается вот этой плитой теплоизоляционной, надежная, хорошая штучка. Вот она такая. Дальше мы после этого с сеткой перетянем это все дело, и уже пойдет наклейка непосредственно декоративного камня. То есть каминчик, мы с вами посмотрим этот камин, как только он будет уже готов, но и готово непосредственно все вот этот маленький, но очень уютный, очень грамотный домик, когда мы поставим уже кухню и так далее и тому подобное. Мы, друзья мои, просто очень много здесь переделывали, поэтому чуть-чуть задерживаемся. Значит, и мы вам все обозрение камина покажем. Ну, чтобы не заходить наверх, друзья мои, вот непосредственно как раз делается проходка
сквозь стену, это все будет теплоизолироваться для того, чтобы там уже стоит не голая труба, а сэндвич, как вы видите. И кроме того, будет также сделана изоляция, как внутри, опять же, в целях пожарной безопасности вот данного объекта. Ну, вкратце отойдем мы от камина, поскольку там по времени мы видео небольшое записываем, и посмотрим, что мы сделаем. Значит, маленькая кухня, уже у нас выложена плиточка. К сожалению, за другими организациями пришлось нам, обратите внимание, переделывать, значит, канализацию, да, не очень правильно и не очень удобно, отвратительно, если честно, было сделано вывод труб холодной воды в холодную БНД сделали. Ну, но это мы считаем, что не очень правильно и грамотно. ППРовская труба на горячую воду, опять же, не очень правильно. Вот здесь как раз стоит герметик огнеупорный. Мы как раз, ну, кстати, рекламируем Макрофлекс. Если денежку даст, то вообще будет хорошо. Значит, шучу, конечно. Вот на такой герметик мы сажаем это все хозяйство, чтобы у нас не было проблем потом с открытым огнем. Ну, давайте быстренько пройдем, друзья мои. Это обратная сторона лестницы. Да? Вот здесь будут такие дверочки, аккуратненькие. Здесь можно всякую утварь у нас хранить. Здесь у нас пока еще такой вот, извините, бедламчик. Стройматериалы, сами можете понять. Значит, бойлер косвенного нагрева, который будет установлен. Небольшой бойлер. Значит, здесь у нас будет ванна, туалет. Друзья мои, мы вот посмотрите, плиточка уже положена, только затирка не сделана. Но, кроме того, стены сделаны на каркасах, это каркасные стены. Значит, здесь они у нас с сеткой перетянуты уже. И дальше у нас уже пойдет облицовочная плиточка. Вверху система вытяжки будет. Электропроводка, как вы видите, уже здесь разведена. И будет система вытяжки. Здесь будет, я так понимаю, раковина, унитаз, сделаны уже выводы под смеситель. Я так понимаю, что кабинка душевая. Ну вот ближе к делу уже у нас сделана ванна. Мы ее опять же будем обозревать уже, когда все будет готово. Здесь сейчас идет монтаж отопления. У нас была сделана временная схема. Ну, опять же, очень неудобно мы столкнулись с людьми, которые делали вот таким вот образом, вывели нам завод холодной воды. Здесь нам переделать, к сожалению, не удалось. Вот ввод холодной воды в дом. Ну, если честно, не очень хорошо. Здесь своя скважина, счетчика не надо, поэтому здесь сделано вот таким вот образом. Эта холодная вода идет у нас на кухню. Пошла. Ну, по-другому здесь вот выводить и так далее не очень хорошо. Сейчас будет монтироваться уже счетчик, провода уже вытянуты, интернет и так далее. Уже все это у нас смонтировано. Вот. Котел мы используем Протерм. Будем прикуривать сейчас уже к коллектору. Водяные полы мы уже испытывали, то есть здесь уже тепло было. Мы значит, подключили напрямую котел и сразу включили теплые полы. А сейчас на время отключения уже подтапливаем камин, заодно и проверяем на пожарную безопасность. Ну, здесь, смотрите, друзья мои, пока нечего. Здесь у нас инструмент и комплектующие. Так вот, друзья мои, вот вкратце небольшое видео, которое я вам хотел показать по данному домику. Домик шикарный, с шикарным видом на реку. Вот, обратите внимание. Значит, что еще хотел сказать? Хотел сказать, что всегда ждем вас на нашем сайте. Наш сайт www.pimforest.ru для жителей Москвы, Московской области. www.pimforest-msk.ru. Там есть расчет дома из клееного бруса. Заходите, смотрите. У нас очень много объектов. Мы делаем все под ключ. Непосредственно, как вы обратили внимание, мы делаем и отделку непосредственно здания. Также мы представлены ВКонтакте, группа «Комфортный дом» из клееного бруса. И, естественно, смотрите наш канал YouTube. Спасибо большое, всего доброго, до следующего видео.